На мой взгляд, это лучшее место с уникальным вайбом. Я занимаюсь ресторанным бизнесом более 15 лет. За это время я открыл не один десяток ресторанов. Весь опыт, который мы приобрели за эти долгие годы работы, был направлен на создание нового концепта ресторана «Костер Сити». Мы создали лучшее соотношение цены и качества в самом центре столицы. Я уверен, вы сами в этом убедитесь.